Приветствую вас, друзья! Вы на канале Веселый Инженер. Меня зовут Андрей. И сегодня я, как и обещал, расскажу вам, как я слетал в Китай. Да, действительно, я находился какое-то время в Китае. Это была рабочая поездка, можно сказать, командировка. Ну и, конечно, немножко походил там по определенным местам, посмотрел, побывал, естественно, на производстве, так как работал. Ну и есть что рассказать, под таким большим я остался впечатлением, поэтому, как и обещал, сейчас вам все расскажу. Устраивайтесь поудобнее. Погнали. Итак, что изначально можно сказать? Конечно, очень тяжелый перелет, долгий, 9 часов в самолете, то есть необходимо было лететь, то есть сидеть, где-то вставать, немножко походить, но 9 часов лететь очень тяжело. Потом, попав уже в аэропорт Китая, да, был под таким впечатлением, что наш аэропорт, так я живу в Минске, да, аэропорт Минск-1 по сравнению, конечно, с аэропортом Китая, это, конечно, ребята, небо и земля. Есть определенные такие моменты, да, ну тоже паспортный контроль, но все начинается, впечатление, да, от Китая, это того, что там какие-то штрих-коды, везде надо что-то вводить, какие-то данные, все на китайском языке. Я вам скажу так, что если вы не владеете, да, китайским языком, будет очень тяжело, если вы один прилетите в Китай, вас никто не будет встречать. Мне повезло, меня встречали, поэтому немножко, как сказать, я разобрался. Проходите паспортный контроль, регистрация и так далее, и так далее, и так далее. Но потом начинается самое интересное, да. Вы спускаетесь вниз там по лестнице определенной или по эскалатору, в зависимости, как вы пойдете, или на лифте. И попадаете в такой зал, где поезд. Представляете, вы садитесь в поезд и едете во второй терминал, проезжаете второй, потом едете в третий, только там еще проходите контроль, и потом уже покидаете аэропорт. Это что касается аэропорта Пекина, да, то есть я был изначально в Пекине. Потом мы перелетели в другое место, в город Нинбо, то есть этот город такой считается местечковый, небольшой, да, ну как небольшой, 10 тысяч квадратных километров, да, там 8 миллионов населения. Это небольшой в рамках, конечно, Китая. Вообще, ну как небольшой, большой город. И он, если даже на самолете, когда летишь, да, то есть он настолько громадный, что конца и края ему не видно. Что касается вообще жизни в Китае. Вот в таких городах, как я был в Нинбо, да, в таких городах, там вот, со слов также жильца самого, людей немного, и вот так вот ходишь, сказать, что там прямо перенаселение, нет. Но, опять же, мы были в таком крайнем районе, это такой по названию, как это сказать, заводской район, то есть там очень много предприятий промышленных различных, поэтому там не особо люди живут, все стараются ближе к центру жить, есть большой порт в этом городе, поэтому там не чувствуется перенаселение, то есть ходишь спокойно, как и вот, допустим, в Минске там или в любом другом городе, то есть, ну так немножко люди есть, движение, машины, но сказать, что там прямо уже толпы людей, там, ну прям, ну не скажешь. Это один вопрос. Какие мифы все-таки развеялись, да, у меня по поводу Китая? Это, опять же, перенаселение, но вот именно в городах таких, ну, говорят, что там везде прям люди на головах живут, ну, это не совсем так. Хотя там в основном многоэтажки, вот, 30, там, 20, 40 этажные дома, то есть такие столбики. Их очень-очень много, плотно они строятся. И на базе этого города, конечно, сказать, что там перенаселение, не скажешь. Но, опять же, уже в Пекине в самом, да, уже на обратном пути, когда были, да, там людей действительно много, особенно когда час пик, это, короче, давки капитальные, ну, там 30 миллионов человек живет, сами понимаете. Посетил производство. На производстве людей тоже работает немного, что для меня было очень странно, то есть там буквально это не тысячи, это сотни человек. Вот именно в том производстве, где я был, при этом производительность достаточно большая. И об этом вообще хочется сказать отдельно, да, про китайцев, что производительность у китайцев наблюдается везде. То есть, если заходишь в какое-то кафе, да, там перекусить или что-то, там настолько, вот они все движутся, настолько они все быстро делают, в таком движении постоянно пребывают, что
просто удивляешься. Это уже, я не говорю, что про заводы, а в любой организации, заходишь ты в кафе или в гостиницу, сразу подбегают, сразу что-то спрашивают, что-то делают. То есть все быстро, все выясняется, все помогается. То есть, у них вот в этом плане, конечно, организация работы в сравнении с нашим, так сказать, с нашей организацией, конечно, поставлена, наверное, лучше. Наверное, сильная конкуренция в работе. Сложно, может быть, найти работу какую-то достойную, поэтому они так активно и двигаются. Что еще хочется сказать про производство? Да, производство чистое, красивое, да, вопросов нет, вентиляторы. Ну, конечно, сказать, что там прямо супер-супер-супер, да, ну, так себе. Конечно, я не был на основных производствах, где металлообработка, я был в основном на сборочных, но, опять же, можно отметить, что достаточно чисто. Ну, нету комнаты отдыха, к примеру. Смотрю, люди там на лавочках сидят, просто едят. Кстати, про еду отдельно можно сказать. Они вот эту лапшу, которая у нас типа ролтона, да, они очень ее предпочитают, любят. Да, много там всяких сортов, там разновидностей, вкусов и так далее. Но они реально ее едят. Я всегда думал, что они там питаются какими-то другими вещами, а это лапша это для нас. Но нет, они очень, так сказать, предпочитают, обедают в большинстве своем людей только этой лапшой. Я, кстати, ее даже и не поел. Посетили там кафетерий такой, перекусили вечером уже за ужином. Такая кормежка мне, как бы она неплохая, вкусная, но опять же на любителя много всяких овощей, которые, когда ты не знаешь, пробуешь, они такие вроде вкусные или невкусные, непонятно. В общем, опять же, палочки везде, так и не научился я палочками есть, поэтому приходилось, так сказать, испытывать небольшой дискомфорт. Да, в гостинице были вилки, а уже вот в этих кафетериях, конечно, приходилось есть палочками. Есть Макдональдсы китайского такого образца, да, но в принципе там то же самое, бургеры продаются. В большинстве своем, конечно, китайцы отметить можно, они не пьют газированные напитки, в основном пьют воду или чай. Газировки вот эти типа колы, спрайт, они, конечно, есть, но они так слабо распространены и не имеют такой вот обиход. Но вернемся к производству, так как у нас уже технический канал. На производстве хочу отметить, что действительно у них хорошо распределена работа, оборудование получается качественное, хорошее, то есть точность станков приличная. Если брать производительность, очень много выпускается различного оборудования, то есть станкостроительная отрасль развита достаточно у них, так сказать, нехило, да. И что хочется отметить, что работают они с 9 до 5 в одну смену. Некоторые предприятия работают в 2, редко очень работают в 3. Но, опять же, стоит отметить, что работают они по 6 дней в неделю. И бывают такие периоды, что они работают с одним выходным в месяц, представляете? И когда я спросил про отпуск, как они в отпуск ходят на производствах, там один руководитель, он так посмеялся и как бы сказал, какой вообще отпуск, о чем речь. То есть, представляете, ребята, они практически не ходят в отпуск. Там только на какой-то празднике бывает там 2-3 дня у них, вот на Новый год, он говорит, там еще что-то, а так отпусков у них нету. Ну, это что касается китайских производств. Конечно, они говорят, что если какая-то американская или европейская компания, которая располагается на территории китайской, да, Народной Республики, то она, естественно, живет немножко по своим законам. Там и отпуска, и какие-то льготы, и так далее, и так далее, и так далее. В Китае это все немножко по-другому, хотя нас всегда как бы говорили, что там тоже какая-то такая социальная сфера. Ну, опять же, я взял в отдельно взятом предприятии, поэтому, возможно, хотя со слов работников, да, с которыми удалось пообщаться, не глядя на языковой барьер, потому что у меня был переводчик, человек. Конечно, там в производствах отпуска практически не бывает. То есть работают люди по 5-6 дней в неделю, а то бывает и вообще без выходных, если того требует производственный процесс. Что касается заработной платы, наверное, очень такая тема, да, интересная для всех, то я бы не сказал, что заработная плата там такая уже феноменальная. То есть, если брать в долларовом эквиваленте, то есть обычные работники зарабатывают
ну, порядка там 1500–2000 долларов в месяц, да, сейчас скажут, ой, так это же нормально, типа много. Ну, это можно по среднячку прожить именно в Нингба, в городе в этом, можно так вот сказать, по среднячку прожить. Что касается, допустим, Пекина, там можно заработать 10 000 долларов, но ты будешь жить еще беднее, чем на 2000 в Нингба, на 10 000 в Пекине. То есть там ценник вообще феноменальный. Что еще можно отметить? Да, красивые такие дома, но они такие, знаете, архитектура сама красивая, но окраска, да, то есть там, наверное, не принято вообще красить дома. У нас это все выкрашено красиво, аккуратно, у них это не выкрашено. Что у них вообще по социальной сфере? Скажу, что ну, я недолго там был, поэтому все, что удалось, как бы невозможно в одно видео, потому что впечатлений просто фонтан целый, да. Ну, что социальная сфера? Самое дорогое там это образование, жилье и медицина. Это очень дорого. Все остальное, в принципе, доступно. Электроника дешевле на 30–40% примерно. Да, есть новинки, которые у нас на рынке еще не появились. И они так с таким удивлением, что у них уже это давно, а у нас еще не появились, то есть продавцы. Ну, это брать, допустим, смарт-часы, смартфоны различные, там, такие новинки. Ну, естественно, цены, ну, если брать по сравнению с нами, конечно, 30–40% дешевле. Но локализация всей электроники идет чисто китайская, поэтому съездить туда и что-то купить, наверное, не удастся. Ну, конечно, если есть потом возможность перепрошить здесь уже в Беларуси или в России, допустим, да, тогда, ну, может быть, смысл и имеется, если рискнуть. А если так посмотреть, то у них чисто такая под китайский рынок сделана вся электроника, и ее, если вывести за пределы Китая, мне кажется, с ней это просто будет груда обычного металла, то есть глобальных версий там нет. Ну, во-первых, потому что, наверное, вряд ли кто-то приезжает купить какие-нибудь смарт-часы или там какой-нибудь там смартфон, да, ради этого летит в Китай за 3–9 земель. Вот. Друзья, я не знаю, что еще вам рассказать. Конечно, я под большим впечатлением. То есть и проезжал и на поезде, да, 350 км в час. Едешь очень мягенько, тихенько, все, идет поезд. Такие просторы, все интересно посмотреть. Может быть, у вас остались какие-то вопросы по Китаю. Возможно, я даже смогу на них ответить, хотя я и был там совсем недолго. Пишите в комментариях обязательно. Не забудьте поставить лайкос мне за мою командировку и за этот рассказ. А встретимся в следующих видео. Пока-пока.